Не запутаешься, доставать нечего. Короче, мы приехали. Вот у нас первая луночка. Я забыл стульчик. Поэтому будемся рядом со снегоходом, чтобы можно было сидеть. Это мы так закрепили снегоход. Такое вот солнышко. Вокруг солнца этот гал. Сейчас я попробую его даже зафиксировать. Денежки твои нашел. Вот в такой местности мы находимся. Это наш снегоход. Это мой напарник Наиль. Все, первый серьезный репортаж с рыбной ловли. Так вот я экипирован. Купил в Леруа Мерлен такие вот очки, чтобы можно было передвигаться на снегоходе. И желтый это свет, и хорошо видно в темноте. Так, ну все, начинаем ловить налима. Ловли налима используют такие вот свинцовые крючки. Они пустотелые, внутри шумовая штучка. В общем, если постучать, слышно. Потом берется живец. Так вот он прокалывается насквозь. Вот так вот. И под водой он уже висит вот таким образом. Вот он опускает. Тут глубина сколько метров? Метров 13? Метров 12-13. 12-13 метров. Сейчас я насажу своего живца. Вот я насадил живца, чтобы он не слетел. Я придумал вот такой вот ниппель. Так, и вот у нас под водой живец имитирует рыбку. Налим на стук прибывает и хапает. И в это время нужно его поднимать наверх. Так, вот у меня вот такая вот финдиперстая катушка, которая сломалась. Не рекомендую вот этого производителя. Даже тут названия производителя нету. В общем, катушка, не катушка, а говно. Значит, вот мы его отпускаем. Уходит на дно. На всякий случай придерживаем. Оп, все, дошла дна. Все, вот она. И раз, два, три, постучали, подняли вверх. Привлекаем налима. Дно надо нащупать. Хорошо, если камни. Время у нас сколько сейчас, Наиль? Ну-ка посмотри. 17-15. Вот, с 5 часов начинается клев. Сейчас, возможно, поймаем что-нибудь. Прошло полчаса. Пока не поймали. Солнце близится к закату. Ждем. Решили перекусить. Обычно на рыбалке сало и черный хлеб. Почему, Наиль? Потому что черный хлеб не замерзает. И сало тоже. Вот, закат у нас уже близится. Такая красота. Удочки лежат. Налима ждут. И мы тоже. Пока вот решили перекусить. Восхитительный чай на травах. Вот спустя 1,5 часа поймали вот такого налима. Подними его, Наиль. Вот такой вот хорошенький. Один ус, кривой хвост, цвет хаки, крупничок. Вот еще один. Налим пойманный. Не хочет идти. Не хочет? Сейчас мы включим подсветку, чтобы захотел. Уходит. Ну какой большой, аж лунку не пролазит. Огроменный, я бы сказал. Вот он. Ух ты, какой монстр. А, сом?
Или налим. Налим. Сколько у него этих усиков? Один усик. Ну, налим огромный просто. Нехилый. Вот пошла налим. Ловим дальше. 19:00. Клев начался. Минут 15 назад. Вот парочку поймали. Стучим по дну. В поисках налима. Время 8 вечера. Что у меня с ногами сегодня интересно? Что, мерзнут? Да, ноги почему-то мерзнут. А у меня не мерзнут, потому что у меня собачья шерсть, носки. Жена подарила мне носки из собачьей шерсти и поручила сегодня протестить. Вот. У Наиля ноги мерзнут, у меня не мерзнут. Ты не имеешь права мерзнуть. Вот, наверное, на сегодня это все. 3 налима и все.